Всем привет, друзья, с вами снова Flex, и буквально час назад ко мне приехал курьер и передал посылку, в которой, как вы уже догадались, находится механическая клавиатура с RGB подсветкой на красных свечах. Заказал я ее за 1960 рублей, это с учетом купона. Это самая дешевая клавиатура с RGB, что мне удалось найти на AliExpress. Самое интересное, что клавиатура хоть и из Китая, доставку можно выбрать из России. Цена из-за этого не вырастет, а посылка дойдет гораздо быстрее. Заказывал я ее из России, пришла она мне за 15 дней и прямо до двери. Сейчас я ее распакую и рассмотрим все детально. Клавиатура находится в очень даже красивой белой коробке с логотипом фирмы. Ничего не помято, все отлично. К упаковке вообще претензий нет, две поролоновые подкладки по бокам и вот такой вот пакетик, что вполне неплохо за ее цену. В комплекте у нас идет инструкция по эксплуатации, сама клавиатура, наклейки на кнопки с русскими буквами и вполне неплохой ключ для кейкапов. Рассмотрим клавиатуру чуть ближе. Русские буквы, как по мне, чуть маловаты, но я думаю, это мелочи и со временем вполне можно привыкнуть. По бокам клавиатуры красивая алюминиевая обводка. Пока все отлично, мне нравится. Сейчас я подключу ее, проверю и посмотрим на ее подсветку. Итак, ребят, вот наша RGB подсветочка смотрится очень круто. Также тут имеется много режимов с разной подсветкой. Сейчас попробую все показать. I'm coming here to show how to live life right, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. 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 Давайте проверим наш ключик под кейкап и заодно проверим, те ли свечи у нас стоят. Напомню, что свечи должны быть красные. Да, все верно, красные. Вот так все выглядит. Перейдем к самому интересному. Давайте послушаем, как они звучат. Так, ребят, подведем итоги. Клавиатура бомбезная, за свои деньги я бы даже сказал лучшая. Посылочкой я доволен, если кому помог, ставьте лайк. Всем спасибо за просмотр, с вами был Flex, пока-пока.